Снимают, идут, достают телефоны и снимают, и снимают. Может, некоторые спрашивают, я говорю, чего спрашиваете? Снимайте это и все. Люди в шоке. Говорят, лучше бы собачку или кошечку, зачем вот это, когда резать будете. мы такие, о, гусь, точно, гусь, да нет, это а гусь, да еще и в тапках. Любимчик наш, можно так сказать. Детвора его вот дуже полюбляет. Я его даже и маме снимала, говорю, мама, дивись, наш гусь. Очень рад был его видеть, потому что он такой большой в сапожках. Ну, насколько я его люблю, я ему, я ему жизнь сохранила. Хоть какому-то Животному повезло.